Чарівне явище, стверджує наша наступна гостя. За його допомогою можна лікувати хандру, взивати різні настрої та емоції і створювати нові світи. А якщо ще це все розповісти на семінарі чи майстер-класі, можна втілити благодійну мету. Як це буде відбуватися, поговоримо з нашою наступною гостею Анною Мельничук. Вона маркетолог опера Software Ukraine. Та стиліст, автор майстер-класу чарівність кольору, як гарно та ефектно поєднувати кольори та складати потрібне враження. Здравствуйте. Дуже рада вас вітати в нашій студії з такою цікавою темою. розкажіть, як народилася ідея такого семінару у маркетолога. Ну, э, хобби, это мое хобби, сочетать цвета. Я уже достаточно давно увлекаюсь стилистикой и имиджем. И цвет – это самая любимая тема, потому что именно сочетая красиво цвета, можно добиваться потрясающих эффектов. Вы правильно сказали, что создавать нужные эмоции, лечить депрессию, особенно сейчас, когда осенний-зимний период, все серое, все грустное. Очень хочется чего-то яркого, чего-то интересного. Что могут побачити, чему научиться люди, которые придут на майстер-класс? Ну, мастер-класс, во-первых, для женщин больше подходит. Женщины, как правило, очень много работают и очень мало внимания уделяют себе. Ну, есть, конечно, немножко другая категория женщин. Но, когда мы меняемся, когда мы растем, когда мы как-то проходим какой-то жизненный период, меняется наше мироощущение. Иногда открывается шкаф и понимаешь, что, ну, вот, нечего надеть, это классика. Нечего надеть не потому, что вот нет одежды, а потому, что эмоционально мы уже не соответствуем тому, что у нас есть. И вот, благодаря потому что мы вносим какие-то новые краски в свою жизнь, мы приобретаем новые навыки, новый опыт, новые эмоции и какое-то новое состояние. И женщина, которая это состояние транслирует извне, она и мир делает лучше. И мне кажется, что особенно полезно будет женщинам сейчас, в осенний период, посмотреть и изучить этот мастер-класс для того, чтобы разукрасить вот эту серую погоду, которая сейчас наступает, и стать радостнее, стать счастливее, стать оптимистичнее и больше радовать мир. Скажите, как выникла идея Цей мастер-класс представить й с благодійною метою. Расскажите больше про цей фестиваль, частинка сердца, Да, Правильно? да. А, идея была следующая: ко мне подошел мой коллега и сказал, что в Украине сейчас собираются средства на лечение деток с тяжелым заболеванием сердца, с тяжелым пороком сердца. И он мне рассказал достаточно страшную историю. Если у ребенка есть такое заболевание, ему делают очень сложную операцию, вскрывают грудную клетку, на секунду на какое-то время останавливается сердце и вставляют туда этот имплант. К сожалению, ну, вы понимаете, ребенок в 2-3 года, ну, такую операцию очень тяжело перенести. Это шрам на всю жизнь, это очень серьезные последствия. Есть технология, которые позволяют через сосуд через пяточку, через кровеносный сосуд, поднять этот имплант и практически безболезненно, без каких-то последствий вылечить ребенка. И мы сейчас собираем 1 миллион гривен на то, чтобы вылечить 20 украинских детей с тяжелым пороком сердца. Четыре операции, на четыре операции мы уже собрали деньги, сейчас продолжаем собирать дальше. И поэтому в Одессе и в Киеве организовываются такие фестивали, где люди, которым есть что сказать, полезную, приятную, хорошую информацию, которую можно потом использовать. Люди приходят, выступают, рассказывают. Те, кто кто слушает, могут внести определенную сумму денег, там, от 100 гривен, можно меньше, можно больше, и все эти деньги идут на операции детям. Угу. И сколько у вас таких людей в команде, кто, кто этим занимается? Постоянно меняется количество людей, нас становится с каждым днем все больше и больше, и это очень радует. Очень приятно, что огромное количество людей подают заявки, хотят выступать, хотят, вот, хотят помогать детям. Да, скажите, пожалуйста, а все-таки повернемся до темы семинара. and <clears throat> Ви зможете підказати, як правильно поєднувати кольори. Я вас так розумію? Да. І як же ж за допомогою цього поєднання можна лікувати хандру? Почнемо з цього. Які кольори допоможуть нам в осінній змови період? Ну, Давайте більш детально. Все-таки на семінарі я це розкажу, щоб була така інтрига. Я вам покажу. Е... Так, маленьку по... затравичку. Да. Є сочетання цвітов, які викликають вызывают... оптимізм. Да, це теплі Цвета, это тот же желтый, это оранжевые цвета. И если их правильно в нужных пропорциях сочетать, то можно чувствовать себя гораздо легче. Можно э, брать зеленые оттенки. Вот зеленый цвет это самый такой природный, самый естественный цвет. Если мы даже летом приходим в Аркадию, в Новую Аркадию, там у нас клумбы с фиолетовыми цветами, малиновыми, и сразу чувствуется вот красота, гармония, спокойствие, вот, все хорошо. Вот если использовать сейчас зеленые цвета, сочетать его с оранжевым, с какими-то приглушенными оттенками красного вы будете чувствовать себя гораздо лучше, гораздо гармоничнее, гораздо вот ближе к природе. То есть вот эта вот вся серость, которая нас сейчас окружает, она отойдет на второй план, и человек будет чувствовать себя окутанным, такой приятной атмосферой. Дякую. Скажите, а от чего зависит, насколько гармоничными выглядят некоторые кольори на разных людях? Это зависит от внешности, это очень хороший вопрос. Все мы разные, у нас у всех разный оттенок кожи, у нас у всех разного цвета волосы. Кто-то волосы красит, кто-то волосы оставляет естественными, разные оттенки бровей, разные цвета глаз. И в зависимости от этого человеку подходят или не подходят те или иные цвета. Вот, например, мне совершенно не идет черный цвет, потому что у меня светлая внешность, и как только я надеваю что-то черное, ну синяки под глазами появляются, на лицо отбрасывается такая неприятная тень, и я стараюсь не носить этот цвет в принципе. Да? Есть люди, вот, например, ваш типаж, вам наоборот черный цвет подойдет, потому что у вас темные волосы, темные брови. Это ну, вам хорошо в черном цвете. И вот есть много таких нюансов. Рыжих, рыжим людям м, одни цвета подходят, там, блондинкам другие цвета подходят. Главное выбрать свою гамму, носить эту гамму, комбинировать ее и вот таким вот образом выражать себя и производить нужное впечатление на окружающих. А, чьи кулеры, подходят? абсолютно всем. А, знаете, есть, если выбрать правильный оттенок цвета, то тогда он будет подходить. Вот тут вопрос, наверное, не в самом цвете, сколько в его оттенке. А как подбирать витинки? Чьи есть правила универсальные? А, есть правила, есть даже целые цветовые палитры, которые вот рекомендуется людям с определенными типажами внешности. Но это хорошо, когда вы только начинаете делать. Потом, когда вы уже все это изучили, оказывается, что мир гораздо шире, и вот эти ограничения уже не нужны. Вы просто приходите и понимаете, я сегодня чувствую себя так, мне подходит вот эта гамма цветов, я ее скомбинирую с вот этим и буду вот так вот выглядеть. Скажите, скилки... Кольорів одночасно може бути на людині, коли вона створює якийсь образ. Тому що я знаю, кажуть, що коли дуже багато різних кольорів та відтінків, це ну, розпиляється увага і вже не так, не так добре виглядає людина у цій. Я паніла ваш опрос. Тут є два підходи. Є, скажімо так, підход, який прийнят в країнах СНГ, і підход, який прийнят в Європі. В СНГ по чомусь прийнято носити не більше трьох цвітов. В Європі до 6 цветов допускается, ну они сочетают красивые цвета, там разные оттенки одного и того же цвета в своем образе, да, красиво это комбинируют, и считается, что такой образ выглядит лучше, свежее и вот как-то понарядней. У нас, ну люди не готовы еще носить так много цветов, вот три-четыре цвета для нас это нормально. Ну взагалі, в зимку я наблюдаю такую картину, что много людей просто у черном ходе. Ну, черные, серые да, да, и, и все. Да. То это наша такая видминная рыса, да? Да. У нас есть ряд таких стереотипов вот, в нашем обществе, что черный цвет это универсальный цвет, и черный цвет это цвет, который не пачкается. Поэтому постоянно носят, в принципе, только эти цвета. На самом деле, черный цвет не идет практически 80% населения женщин Украины. И вот пользуясь теми стереотипами, которые есть, они немножечко свою внешность э, прячут под слишком интенсивной энергетикой черного цвета. Если выбирать правильные шарфики. То есть если у вас уже есть какая-то черная куртка, черное пальто, попробуйте поиграться с цветами шарфиков, шапочек. Можно добавить какие-то акценты, там сумки, перчатки, обувь, что-нибудь там, цветные колготки тоже очень хорошо работает. То есть попробуйте вот немножечко внести разнообразие вот этот хмурый черно-серый ансамбль и сделать его более веселым, более эмоциональным. Дякую за такие порады. А скажите, какие у вас кольорові уподобання? Что вам особисто нравится? Да. так, и чего ваше сердце начинает mm -hmm. радіти чи вызывает особые эмоции? Я очень люблю сочетание зеленого оттенков зеленого цвета, оранжевого, фиолетового и красного. Я их комбинирую в совершенно разных непредсказуемых сочетаниях, и мне очень нравится природное настроение этого ансамбля. Зеленый, вот если вы обратите внимание на природу, зеленый – это цвет растений. У растений всегда есть цветы. Цветы очень разных цветов, и всегда это гармонично, красиво смотрится. И мне точно так же нравится. Вот у меня сейчас зеленое пальто с красной подкладкой, и я комбинирую разные шарфики, чтобы создавать вот то настроение, которое у меня сегодня. Ну, зазвичай э Колись сказали, что як це поєднання червоного и зеленого, это же противоположные цвета, как их можно поєднувати Это не смак. Сейчас інша тенденция. Я правильно розумію? Я бы так сказала, что все эти гармоничные сочетания цветов были еще я точно не помню или 18-19 век были открыты Итоном, это художник и преподаватель. Он рассказал, он показал, что есть цветовой круг и предложил семь гармоничных цветовых сочетаний. И там как раз есть зеленый с красным, оранжевый с синим, желтый с фиолетовым. Все эти цвета, они гармоничны. Просто нужно знать пропорцию, очень важно соблюдать, чтобы было, например, две трети одного цвета, одна треть другого цвета. Есть точно так же гармоничные цвета из трех, из шести цветов. Главное — это пропорция и понимание, что с чем можно сочетать. И как раз об этом я и рассказываю на мастер-классе. Обо всех этих законах, которые вывели уже несколько десятков лет назад, которые уже есть, и просто мы о них не знаем, Поэтому ими не пользуемся. Я вот бачу, что вы принесли палитру кулиров, что да. мы можем сегодня ней сделать. Ну давайте вот посмотрим. Вы говорили про зеленый, да и красный. Насколько это естественное и природное сочетание? Вот обратите внимание. Это смотрится очень красиво, особенно если мы берем вот так вот, чуть-чуть больше зеленого акцента красного, угу. смотрится очень гармонично красиво. Это калина. Это вообще очень украинское сочетание. Знаменитая калина на зеленом фоне. Очень хорошо. Та, взагалі, кольори, це, э, да, взагали, все кольоры, что вы перерахували, что вам подобаются, это осенний лис, Да, можно и так сказать. Да, да, да. Червоний, э, жовтий, все фиолетовый, червоный, желтый, зеленый. Это все есть да, Это все природное. Это все, это все взято из природы. То есть, тут сочинять, выдумывать ничего не надо. Мы смотрим на природу мы смотрим на красивые картинки и повторяем это в себе. Uh -huh. Вот еще один из таких очень энергичных и динамичных контрастов это если девушка очень такая вот пышет энергия, динамика, очень хорошо э, фиолетовый с желтым, чтобы фиолетового было больше. Например, две трети uh -huh. и одна треть желтого цвета. Это такая вот динамика, это энергия, это сила, uh -huh. когда люди пышут энергией, вот есть такие люди. Да, можно uh -huh. пробовать. Есть, э, что еще интересно знать? Не обязательно носить фиолетовые брюки и желтый свитер, например. Да? Для некоторых это будет слишком. Можно комбинировать э, какие-то детали, брошки, сережки в таких цветах. И вы уже подаете миру сигнал о том, что вот вы такая вся энергичная, вот такая вся. вот. Ах. А еще какой подаем сигнал, когда и с и Гармония. Это гармония, это цвет гармонии. Это энергия. Какие еще? У вас тут много колоритных. Да, можно еще очень хорошо и тоже так немножечко... Противоречиво смотрятся оранжевый и синие цвета. Тут сразу несколько моментов. Оранжевый это теплый цвет, синий это холодный цвет. Уже есть такой элемент противоречия, когда мы mm -hmm. сочетаем что-то, такое противостояние, очень интересное и интригующее. Вот такие вот контрасты, когда мы берем холодное и теплое это интрига. Это даже некоторая э, сексуальность, это некоторая загадочность. Вот тоже интересно использовать. Плюс, опять-таки, оттенки оранжевого и синего это очень природно. Мы видим, где-то есть оранжевый песок и сине голубое такой вот сине-зеленое море это тоже все взято из природы оно тоже смотрится гармонично успокаивающе, в то же время такой есть намек на какую-то вот загадка интересный. тоже энергия здесь присутствует тоже очень хорошо смотрится и больше повину будет их все же таки помаранчевого смотрите может зависеть от того что вы хотите подчеркнуть то есть если вы хотите обратить внимание на какую-то деталь в себе вы можете взять синее платье и оранжевую брошку например если хотите обратить внимание на зону декольте, да, или отвлечь внимание от каких-то нюансов фигуры, например, если бедра очень широкие, да, можно там наоборот, на фоне оранжевом сделать а, какой-то синий пояс или синий браслет, да, чтобы вот тоже привлекать внимание. Это очень классно смотрится, вот если уметь комбинировать, и вот как раз тоже об этом я буду всем рассказывать. С угу. чеки у нас есть. Так, еще мы можем поиграть с несколькими цветами, например, берем например, тот же зеленый, оранжевый и красный. Это тоже очень природно, можно вот посерединке, чтобы не так было много всего. Да, то есть можно брать какие-то. Э -э зеленое пальто, оранжевая сумка, красный шарф. Можно брать, тут у меня цвета очень яркие, да, может кому-то это не, не совсем комфортно в таких ярких цветах. У зеленого, оранжевого всех этих цветов есть более такие классические мягкие варианты, которые не так ярко бросаются в глаза и тем не менее несут в себе ту же эмоциональную э, эмоциональный настрой. Есть оливковые оттенки, да, мы можем вот разбавить этот яркий ансамбль, сделать его более приглушенным, более мягким, более таким теплым и осенним. Я смотрю, что у вас и черный цвет тут, uh, и красный, да. все ж таки, с чем его лучше поєднувати. Черный цвет вообще очень интересный. Тут, наверное, зависит не только от того, с каким -то другим цветом его соединять, а с тем, в какой это будет фактуре. Ага. Очень хорошо смотрится, когда мы сочетаем несколько фактур. Это может быть, например, кожа, может быть что-то такое, это шерстяная грубая ткань, еще там свитер какой-то, да. То есть тут нужно смотреть и комбинировать. Черный хорошо смотрится, например, если мы добавим сюда вот белый цвет и какой-то яркий акцент ну тоже оранжевый возьмем да что-нибудь такое сразу на оранжевый мы обращаем внимание очень такой динамичный uh -huh. единственный момент вот черно-белые контрасты не очень идут внешне, женщинам со славянской такой внешностью потому что это очень ярко это идет для женщин с такой яркой внешностью когда темные волосы светлые глаза светлая кожа темные брови да вот есть контраст во внешности можно носить контраст в одежде uh -huh. можно попробовать то есть можно вот такое сочетание если очень хочется носить где-то подальше от лица или комбинировать, убирать этот контраст от лица, чтобы не падала тень, чтобы не было так вот видно, что женщина внешность мягкая, а она носит вот такие вот яркие яркие сочетания. И у вас че коричневый, тоже природный колер? Да, коричневый это такой базовый цвет, который в принципе сочетается практически со всем, да. То есть сюда можно добавлять, я не знаю, абсолютно любые э, цвета, любые их сочетания. Вот так вот можно добавить еще что-нибудь. Ну тоже фиолетовый попробую, да. То есть тоже все зависит от того, какое вы хотите производить впечатление, как вы, насколько комфортно вы себя чувствуете в этих цветах. Нужно исходить из своего эмоционального состояния и понимать, что э, все-таки другие люди на нас тоже смотрят и о чем-то думают. Скажите, как влияют те цвета, которые мы надеваем на себя, на других людей? То есть про себя мы можем, им mm -hmm. рассказать, а как э, личина будет воспринимать вообще этот колер, когда она увидит его? Э, Отличный mm -hmm. вопрос. Я здесь расскажу одну историю, это история, которая произошла с моей коллегой. К ней обратилась женщина, э, женщина бизнес-леди, она вот, занимается бизнесом, но понимает, что э, с мужчинами-партнерами в бизнесе у нее какие-то вот нестыковки. Они ее просто не воспринимают как профессионала, при том, что она прекрасный профессионал, хороший управленец но вот что-то в ее внешнем облике мешает им видеть ее именно бизнес-леди. Они смотрят, ну, что ты знаешь, вот такое вот отношение. Помимо того, что ей полностью сменили гардероб, заменили мягкие удобные свитера на вещи с более строгими формами, ей в руки дали клатч такого, знаете, долларового цвета, то есть очень зеленый приглушенный цвет. Это цвет финансового благополучия. Uh -huh. вот буквально через месяц у нее уже пошли такие достаточно серьезные результаты. Люди стали ее воспринимать. То есть вот такие вот сигналы нужно оттенка вот люди их считывают понимают и м -м, как на подсознание это действует и человек уже понимает ага вот с этим шутки плохи а вот тут наоборот можно можно где-то продавить да где-то вот более жестче себя вести а вот здесь я понимаю что мне откусят руку по локоть если я буду наоборот пожестче себя вести то ж, для наших ледоочив еще один, один якийсь приклад як е, якийсь колер може ще на якусь сферу вплинути про карьеру, про финансовый э, достаток мы зразумели, а может, особистое житие. Хорошо, возьмем коричневый цвет, да, вот наш природный mm -hmm. цвет. А, если вы идете на свидание и не хотите целоваться, то м -м -м, надевайте на себя коричневый, потому что коричневый — это цвет, который а, смывает такой флер, романтики и сексуальности и все. Вот человек вас перестает воспринимать как объект любви. И наоборот, если если мы хотим э, проявить себя с более такой интересной стороны, то мы надеваем бордовые оттенки, оттенки красного, оттенки розового. Это то, что вот, стимулирует к романтическому общению, скажем так. Дякую, Интересно. Про коричневый я не знала, что такое происходит. Да, да коричневый такой. И это даже если это напев прозорый, что-то такое шоколадное, или в этом случае... Таки, Обратите внимание, да. что в Советском Союзе очень много людей носили коричневый цвет. Это была норма и в школьной форме, это была норма и в рабочей форме. Ну вот ну, так, да, такой у него эмоциональный на на, mm -hmm. да, настрой. <laughs> Дякую. Скажите, если в интерьере, говорят, э, использовать много червоного на стенах, то человек может съехать из голоса. Есть ли какие-то такие правила для одежды, ну, которые, если человек носит долго, в ней может что-то измениться в характере или светоспринятии? Знаете, я не сталкивалась никогда с такими ситуациями в жизни. Я не видела людей, которые бы вот сходили с ума. Я знаю историю, когда одной женщине очень нравился оттенок фиолетовый цвет, и она полностью одевалась и полностью окружала себя любыми оттенками этого цвета. Ну вот это был ее такой фетиш. Насчет, насколько это влияло на ее мировосприятие, я не знаю. Она стала достаточно известной просто потому, что вот такой фетиш, при, ну людям было интересно, почему, почему так происходит. И они писали, они узнавали, брали у нее интервью. И вот она стала такой определенной а, знаменитостью. Что да, можно про нее сказать? какой в ней характер? Что она фиолетовым колером хотела э, выразить свету? А, знаете, фиолетовый цвет это такой интересный оттенок. А это немного мистика и роскошь. То есть, возможно, мне сложно сказать, что конкретно там было, но, наверное, она хотела каким-то образом показать некую загадочность, некую такую вот мистическую составляющую своей души. Я думаю, что так. Дякую, що завитали до нас за дуже цікаву розмову. І розкажіть, будь ласка, ще раз нашим глядачам, нагадайте, де, коли Вони вас может увидеть из вашим мастер-классом. Мастер-класс состоится в пятницу, 7 ноября в 19.30 в каворкинговом пространстве на греческой 1А хаб известный. Греческая 1А. Приходите, будет очень интересно. Я приготовила много материала, буквально у меня презентация 57 слайдов. Мы разберем все контрасты и вы узнаете, как... Правильно сочетать цвета, как повышать зарплату, да, как разговаривать с начальником для повышения зарплаты, а как привлекать внимание, как удерживать это внимание и вообще как как разукрашивать свою жизнь. Я бы так сказала. Дякую вам дуже и нагадаю нашим глядачам, что если э, вы приедете на цей мастер-класс, вы ще и поможете дітям, яким дуже важлива ваша підтримка. И нагадую, що з нами в студії була Анна Мельничук, маркетолог та стиліст. А ми продовжуємо і пропоную вам зараз подивитись сюжет.